Причина – следственная связи. И те же постсоветские страны, которые проводили реформы, они их проводили по определенным правилам. Есть очередность действий. У нас, вообще, у нас, ну, в связи с тем, что у нас формируется власть исключительно по принципу непрофессионализма, то у нас об этом даже никто не говорит. Те же самые поляки. Первая реформа, которая должна пройти в постсоветской стране, должна быть административная, территориальная. Абсолютно. Которая меняет систему управления, потому что система управления коммунистическая, экономика рыночная, они несовместимы уже. Притом наша административная система управления построена по принципу тотальной коррупции. Министерство, ведомства, инспекции и процедуры подстроены под кумовей, свят, сватов, чтобы собирать мзду. И они есть. Главная причина коррупции и уничтожения экономики. А мы про административную реформу. Слышали вы от кого-нибудь, что вообще? Ни слова. И, не... и у нас, когда говорят, что мы создаем эти коррупционные... Я, я... Это одна из ключевых на да. правде, мы я, я, с, вами с вами территориальная реформа да. и децентрализация да, – это правда Но административная территориальная, да, они имеют связь. Но пока мы не поменяем систему управления в нашем государстве, у нас будет коррупция, и наше антикоррупционное бюро будет бороться со следствиями, пока мы не поменяем процедуру отвода земель или оформления земельных отношений, у нас будет коррупция, и никакое антикоррупционное бюро ничего Пан Валерич, мол, вы на Верховной Раде. Я там уже был. Ну, а сейчас у меня Я? Ну, потом вам расскажу. Может, Выконавчев Владомирич? Нет, спасибо, я больше этим не занимаюсь. Я очень коротенько скажу. Ну, пробьешь ты лбом стену, что ты будешь делать в соседней камере?